От юности Христе заповеди твоя приступи, всестрастно не бреги, унынием предох житие, тем же зовут и спасе, по не наконец спаси мя. Повержена мя и спасе пред враты твоими, по не на старость не отрини мене в отча. Но прежде конца, яко человеколюбец, дашь мне прегрешений оставление. Богатство мое спасе, изнури в блуде, пуст есть плодов благочестивых, алчим же зову, отче щедрот, предварив ты мя ущедри. Разбойники впады, аз есть помышленьми моими, весь от них уязвихся ныне и исполнихся ран, но сам ми представ Христе, спаси и исцели. Священник мя предвидев мимо иде, или вид видев лютых наго презре, но из Марии воссиявы Иисусе, ты представ ущедри мя. Ты ми дашь светозарную благодать от божественного свыше промышления, избежать и страстей омрачения, и петь и усердно твоего Марии жития красное исправление. Присущная Троица, воединица поклоняемая, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Богородица надежды и предстательства тебе поющих, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко владычица чистая, кающаяся прими мя. Ползокся, яко Давид блудно, и оскверникся, но омый и меня спаси слезами. Ни слез, ни же покаяния имам, ни же умиления, сам Мессия спаси, яко Бог дару. Погубив первозданную доброту и благолепие мое, и ныне лежу наг и стыждуся. Дверь твою не затвори мне тогда, Господи, Господи, но отверзи мессию кающемуся тебе. Внуши воздыхание души моей и очию моею, прими капли спасе и спаси мя. Человеколюбче, хотя и всем спастися, ты воззови мя и прими, яко благ кающегося. Пречистая Богородица Дева, едино всепетая, моли прилежно, во еже спастися нам. Боже, помилуй нас.
Видите, видите, яко аз есть Бог, внушай душе моя Господа вопиюща, и удалися прежнего греха, и бойся, яко неумытного, и яко судии и Бога. Кому уподобилась еси многогрешная душе, токмо первому Каину и Ламеху оному, каменовавшее тело злодействы и убившее ум бессловесными стремлениями. Вся прежде закона притекший о душе, сифу не уподобилась еси, ни еноса подражала еси, ни еноха приложением неноя, но явилася еси у Бога праведных жизни. Едино отверзла еси хляби гнева Бога твоего душе моя, и потопила еси всю, як уже землю плоть, и деяния, и житие, и прибыла еси вне спасительного ковчега. Всем усердием и любовью притекла еси Христу первый греха путь отвращи, и в пустынях непроходимых питающийся, и того чисти совершающий божественные заповеди. Безначальная несозданная Троице, нераздельная единице, кающийся мя прими, согрешивши спаси, Твое есть создание не презри, но пощади и избави огненного мя осуждения. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда к Тебе притекающих и пристанище сущих бури, милостивого и Создателя, и Сына Твоего, умилостиви и мне молитвами Твоими. Симова не наследовала еси душе каянная, непространное одержание, як уже Иафет имела еси на земли оставление. От земли Харан изыди от греха душе моя, гряди в землю точащую пресноживотное нетление, еже Авраам наследствовал. Авраама слышала еси душе моя, древле оставивши землю отечества и бывши пришельца, сего произволению подражай. У дуба Мамврийского учредив патриарх ангелы,
наследство по старости обетования Лавитову. Исаака, окаянная душе моя, разумевши новую жертву, тайно всесоженную Господеви, подражай Его произволению. Исмаила слышала еси, трезвися, душе моя, изгнанная ко рабынина от рождения, вижь, да никако подобность, что постраждеши, ласкосердствующий. Содержим есть бурью и треволнением согрешений, но сама мя мати ныне спаси и к пристанищу божественного покаяния возведи. Рабское моление и ныне преподобное принесши ко благоутробней молитвами Твоими, Богородице, отверзь ими божественные входы. Троица простая, несозданное, безначальное естество, в Троице пиваемое ипостасей, спаси на верою поклоняющейся державе Твоей. Отца без лет на сына, в лето Богородительницы неискуса мужно родила еси, странное чудо, прибывше дева, млеком питающий. Осквернися, духа каляся, весь острупився, но яко врач Христе, обоя покаянием моему врачуй, омый, очисти, покажи спасе мой, паче снега чистейша. Тело Твое и кровь распинаемый, о всех положил еси слове, тело ободомя обновиши, кровь домыши мя,
Душу предал еси, да вся приведеши Христе Твоему родителю. Соделал еси спасение посреди земли щедре, да спасемся. Волью на древе распялся еси, Едем затворенный отверзися, горняя и дольняя тварь, языцы все спасения поклоняются тебе. А будет ми купель кровь из ребр твоих, купи питье, источившее воду оставления, да обоюдо очищаюся, помазуяся и пия, яко помазание и питие слове, животочная твоя словеса. Шашу церковь стяжа, ребра твоя живоносная, из них же сугубые нам источить токи, оставления и разума, во образ древнего и нового двоих купе заветов спасено. Наг есмь чертога, наг есмь брака купной вечери, светильник угасе, яко безъелейный, чертог заключися мне спящу, вечеря снедеся, аже по руку и ногу связан, вон извержен есть. Нераздельное существо, неслитные лица, богословлю тебя троическое едино божество, яко единоцарственное и сопрестольное, вопию ти песнь великую вышних тригубо песнословимую. И рождаешь, и девствуешь, и пребываешь, и обоюду естеством дева, рождейся, обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающая, Бог иде же хочет, побеждается естество чин, творит, бо елико хочет. Яко тяжкий нравом фараону горькому быть владыко, и они, и амври, душею и телом, и погружен умом, но помози ми. Калом смесився окаянный умом, омымя, владыка, банию моих слез молю тебя,
плоти мы и одежду белив яко снег. Вообще испытаю моя дела, спасе всякого человека, превосшедше грехами себе зрю, яко разумом мудрство и согреши не неведение. Пощади, пощади, Господи, создание Твое, согреших ослабими, яко естеством чистый сам сый един, и им разве Тебе никто же есть, кроме скверны? Мене ради Бог сый вообразился и севмя, показал еси чудеса, исцелив прокаженные, и расслабленного стягнув, кровоточивый ток уставил еси спасе прикосновением рис. Струи иорданские пришедши, обрела еси покой безболезненный, плоти сласти избежавши, ея же и нас изми, твоими молитвами преподобная. Тя Троица славим единого Бога, свят, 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 еси Отче, Сыне и Душе, простое существо, единица присно поклоняемая. Из Тебе обличейся в мое смешение, нетленная, безмужная Мать и Дева, Бог создавай веки, и соедини себе человеческое естество. Восстань и побори, яко Иисуса молика плотские страсти, и говани ты, лесные помыслы присно побеждающие. Приди времени текущее естество, яко прежде ковчег, и земли он и я буди во одержании, обетование душе Бог повелевает. Яко спас еси Петра, возопивша спаси, предварив мя спасе, от зверя избави, простер твою руку и возведи из глубины греховной. Пристанище тя всем утишное, Владыка, Владыка Христе, но от незаходимых глубин греха
и отчаяния мя предварив избави. Троица есть непроста, нераздельна, раздельна личней, и единица есть в естеством соединенном. Отец глаголит и Сын, и Божественный Дух. Утроба Твоя Бога нам роди, воображена по нам. Его же, яко Создателя всех, моли Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Oh.
Мнасиева собрала еси согрешения и изволения, поставивши яко мерзости страсти и умноживши душе негодование, но того покаяние ревнующе тепли, стяжи умиление. Ахавовым поревновала еси скверном душе моя, увы мне, была еси плотских скверн пребывалище и сосуд срамлен страстей, но из глубины твоя воздохни и глаголи Богу грехи твое. Заключися тебе небо душе, и глад Божий постижет я, егда Илии Фесвитянина, якоже Ахав, не покорися словесем иногда, но сарав и уподобився, напитай пророчу душу. Попали Илия иногда 250 и Езавелиных, егда студные пророки погуби во обличении Ахавово, но бегай подражание двою душе и укрепляйся. Троица простая, нераздельная, единосущная, и естество едино, светови и свет, и свято три, и едино свято поется Бог Троица, но воспой, прослави живот и животы душе всех Бога. Поем тебя, благословим тебя, поклоняемся ти, Богородительнице, яко нераздельные Троицы породила еси единого Христа Бога, и сама отверзлась нам, сущим на земле небесное. Правосудие спаси, помилуй, и избави мя огня и прещения, еже имам на суде праведно претерпети, ослаби ми прежде конца добродетелью и покаяние. Яко разбойник вопию ти, помяни мя, яко Петр плачу горце, ослаби ми спаси, зову, яко мытарь, слезю, яко блудница, прими мое рыдание, яко же иногда хананеину. Гна
Единение спаси, исцели смиренное моя души, едини врачу, пластырь мне наложи, и елей, и вино, дела покаяния, умиление со слезами. Хананею и Иас подражая, помилуй мя вопию, сыне Давидов, касаюся края ризы, яко кровоточивая, плачу, яко Марфа и Мария над Лазарем. Безначальне, Отче, Сыне Собезначальне, Утешителю благие души правой, Слово Божие родителю, Отца безначально слове, души живы и зиждей, Троица единице, помилуй мя. Яко от обращения червленицы пречистая, умная багреница Эммануилева, внутри во чреве твоем плоть исткася, тем же Богородицу воистину тебя почитаем. Недуги исцеляя, нищим благовество ваше, Христос Слово, вредные урочи вас, мытари едяше, согрешники беседа ваше, и аировать чере душу, предумершую возврати осязанием руки. Мытарь спасашеся и блудица целомудрства ваше, и фарисей, хвалясь, осуждавшися, ов, уба, очисти мя, ова же помилуй мя, сей же величашеся вопия, Боже, благодарю тебя, и прочие безумные глаголы. Закхей, мытарь, бе, но обаче спасавшися, и фарисей, Симон, соблажнявшися, и блудница, приимавши, оставительное разрешение от имущего крепость оставлять и грехи, юже душе подщися подражати. Помилуй, Боже, помилуй,
блуднице, о окаянная душе моя, не поревновала еси. Я же, приимши мира алавастр, со слезами мазаши нозись спасове. Отреже власы древних, согрешений рукописания, раздирающего ее. Грады ими же даде Христос благовестие душе моя. Уведала еси, как о прокляти быша, убойся указания, да не будешь и як уже он, и же содомленным владыку уподобив, даже до ада осуди. Да не горшая, о душе моя, явишися отчаянием, хананей веру слышавшая, ея же тщесловом Божиим исцелися, сыне Давидом, спаси и мене, воззови из глубины сердца, яко же она Христу. Брат твой сохраняй, Богородительница Пречистая, в тебе бо сей верно царствуяй, в тебе и утверждается, и тобою побеждая, и побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Град твой сохраняй, Богородительница Пречистая, в тебе бо сей верно царствуя, и в тебе и утверждается, и тобою побеждая, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Андрея честный, и отче треблаженнейший, пастырю критский, не пристай моляся, воспевающих тебя, да избавимся все гнева и скорби и тления, и прегрешений безмерных, чтущие твою память верную.